В комментариях у нас спрашивали по поводу материала, который мы используем при постройке выхлопа на газель с двигателями Toyota. Данный выхлоп прошел 150 тысяч километров, и как видно, он весь целый, не гнилой, не прогоревший. Трубы были немного в нагаре, мы их почистили. Сейчас переделаем переднюю часть, так как этот выхлоп стоял на газели Next. У хозяина он был, поэтому мы решили его просто переделать переднюю часть, покрасить и установить уже на машину.